Всем привет подписчикам моего канала. Сегодня хочу поделиться с вами такой полезной информацией, как подушки двигателя Chrysler Voyager, Dodge Caravan. Ну, речь пойдет о подушках с 2001 года по 2007 год. Ситуация здесь какая? Очень часто клиенты обращаются с такой, скажем, проблемой, что автомобиль при переключении с одной передачи на другую, именно под нагрузкой, происходит либо какой-то небольшой толчок, либо вибрация. По описаниям, скажем так, приблизительно такие получается проблемы у людей. И большинство из них начинает ремонт почему-то с коробки передач, бублика, гидротрансформатора, либо самой коробки передач и так далее. Но ситуация в чем, что в первую очередь нужно посмотреть подушки двигателя. Вот есть интересный экземпляр. Мы сейчас менять будем мотор в данной машине. Поснимали все 4 подушки, вот, и 3 из них пришли в негодность. Вот смотрите, задняя подушка двигателя, вот как она может работать правильно, если она вышла из строя, причем вышла из строя уже давно. Вот, видите, ну, так как вышла задняя подушка безопасности, соответственно, вышла и передняя. Видимо, предыдущий хозяин данного автомобиля хотел произвести небольшой ремонт данной подушки, вот, продлить ей жизнь, но у него особо ничего не получилось. Вот, ну и скажем так, что очень маловероятно, но все же это произошло. Боковая подушка крепления АКПП. Видите, она также пришла в негодность. Соответственно, если в автомобиле 2, 3 или 4 подушки пришли в негодность, вот, она не будет правильно переключаться. И чаще всего проблемы с пинками в автомате. Как оказывается, это не пинки самого автомата, а это дело в подвеске. Поэтому в первую очередь проверяйте целостность подушек, крепление двигателя и крепление коробки. А пока ждите новых видео. Всем спасибо за внимание. До скорых встреч.